И сейчас мы попробуем нашу топку разжечь. Вот. Если честно, не знаю, разжигается топка очень просто. Это у нас вчера игрался. Вот. Обычная бумага. Кладется комочками. Вот. И сухие вот такие вот щепочки небольшие. Как-нибудь так пирамидкой выкладываем. Точнее, не пирамидкой, а кучкой. Вот. И газовая горелочка. Возможно, даже без бумаги. И так бы загорелась, но тем не менее. Да, где-то так попробуем. Вот воздух надо открыть на полную. Вот. Значит, ждем. Что хорошо, дымоход еще не прогрет, тяга, максимальной тяги нету такой. И возможно образование дыма. Вот. То есть и камера пока заполняется этим дымом, и дым не попадает в помещение, не воняет, не коптит. Вот. Как только дымоход начинает чуть-чуть прогреваться, вот, сразу весь дым высасывается, и все получается нормально. Вот. Хочу отметить, что топка, и точнее, я не являюсь там экспертом каким-нибудь, просто делюсь с вами своим впечатлением. Вот об этом камине. Это моя первая топка в моей жизни. Вот, то есть как бы нет у меня такого богатого какого-то опыта, но несмотря на такие недостатки, которые я прочитал в предыдущем видео, то, что там качество не самое лучшее, стекло коптится, хотя это возможно из-за некачественных сосновых досок. Вот. И топкой доволен, потому что отопление у меня в доме есть, это не основной источник, у меня газ, теплые полы, это просто так для красоты. Раз вечерком на пару часиков закинуть пару дров, чтобы так создать атмосферу, уют, особенно когда зимой, вьюга, снег, мороз, холодно, то от самого вида огня уже становится теплее. Ну, топка как это прогревается, естественно, она, конечно, больше рассчитана на воздушное отопление, то есть как бы эти все радиаторы, ребра, чтобы вот сделать оформление камина с решетками. Снизу засасывается холодный воздух, сверху через решетки выходит циркуляция, нагревается, выходит горячий воздух. Но, тем не менее, он прогревается сейчас, и вот одну комнату, конечно, обогревает просто своей массой. Тепло через дверцу, как известно, стекло пропускает, точнее задерживает тепловое излучение, поэтому вот от него не несет таким горячим теплом и излучением инфракрасным вот от самой дверцы, как в каминах открытого типа. Там перед ними сидеть просто трудно и тяжело, потому что нагревается тело до красна. Вот здесь, в принципе, в метре от камина можно спокойно сидеть без такого перегретого, без ощущения перегрева такого сильного. Вот. В принципе, рекомендует производитель, чтобы вот эти вот все мелкие щепки как бы прогорели до угольков, и когда практически нет уже никакого пламени в топке, то можно подбрасывать дровишки. Но, как говорится, нам инструкции, как всегда, нипочем. Вот. Такие вот с гвоздями. Ну, короче, жесть. Они досточки. Вот, подложили и закрыли. Ну, сейчас ждем пока. Вот опять пошла топка дыметь. Нарушили ее покой. Дыма здесь не слышно абсолютно. Вот. И когда вот эти вот все дрова сейчас у нас разгорятся, подачу воздуха можно уменьшить. В принципе, тут и так подача воздуха ограничена. Вот, как бы тяга в любом случае не такая, как при открытом
потому что тут такие заслоночки две, не очень такие большие. Вот, при этом дрова горят значительно спокойней, значительно медленнее, чем если сравнивать. Вот просто у родителей есть камины открытого типа, то если там вот закинуть вот так вот дрова, это просто как паровоз. Там такая сумасшедшая тяга, дым, ой, не дым, а гул. То есть кажется, как будто действительно паровоз в помещении стоит. Но это когда дрова именно начинает, воздуха хватает очень много, чтобы они горели. Дрова, вот. Ну тут как бы на максимальной тяге все равно как бы дрова более спокойно горят, умеренно, если так можно выразиться, флегматично. А если сейчас после разгорания мы еще чуть-чуть заслонку, в принципе, чтобы не ждать, можно проверить. Вот сейчас мы убавим чуть-чуть воздуха. Вот сразу пламя наше чуть-чуть уменьшается. Вот. Ну это, конечно, желательно уменьшать воздух уже после, когда разгорятся дрова, разогреется топка. Разжигать все-таки лучше ее практически на максимуме. Вот это. Вот так. Ну и напоследок отберем просто красивые кадры. Так сказать, я думаю, здесь уже комментарии, в принципе, прозвучали. Дальше просто предлагаем